Наконец, третья причина, почему нельзя платить сотрудникам процент в ателье. Если платите процент, вы не можете свободно управлять своими ценами. Хотите акцию провести и в этом месяце сделать скидку на подгибку низа брюк? Сотрудник не согласен, ваша акция не состоится. И вы должны сначала договориться о ценах с вашим сотрудником и только потом уже объявить эти цены клиенту. Так чей это бизнес? Ваш или вашего сотрудника? Кто принимает ключевые решения? Как и сколько платить сотрудникам, я расскажу на своем вебинаре. Регистрируйтесь прямо сейчас.